Здравствуйте. О чем разговариваете? Судя по всему, о политике. Да, о войне с россиянами. Блин, жалко. Не очень люблю эту тему, Ну да ладно. Может, что-то интересное расскажете. Как вы лично относитесь? Поддерживаете или а осуждаете нападение России на Украину? Нет, осуждать, наверное, не буду и поддерживать тоже не стану. Война всегда плохо. Не-не, нападение, потому что, да, война это явление, но есть тот, кто в ней повинен, вот, я считаю, что там Великоотечественный повинен Гитлер. Ну, точнее, нацистская Германии. Не будем снимать ответственность других. А в данной войне я считаю, что повинна Россия. Но, возможно, вы считаете иначе. Думаю, не все так очевидно, да. Что именно не очевидно? Ну, боевые действия начались, наверное, немного раньше, чем Россия официально в них вступила. И... А что это дает? А, значит, были какие-то весомые обстоятельства, наверное, которые привели вообще к боевым действиям на Украине, на территории Украины. А потому что почему Россия вступила в войну, я, наверное, склонен, потому что Украина не стала мирные соглашения, Минские эти вторые, выполнять. Mm -hmm. Я думаю, это серьезная причина. Вы понимаете, что выполнение минских соглашений это по сути, ну, я не знаю, в какой-то мере, с, с, с точки зрения России, это генетит русскоговорящих. Нет, ну были же мирные соглашения. Ну, там. в чем суть минских? вот Можете Донбас, в своими Донбас словами. Оставался за Украину? Именно, именно. Вот на этом моменте подождите. Почему Донбасс оставался за Украиной? по Минским соглашениям. Ну, поч по почему, почему вот русскоговорящие в Крыму отделились, и точно так же русскоговорящие проголосовали на псевдореферендуме в том же году, в 2014-м, в Донбассе? Это тоже вопрос такой. Потому что законом Украины такие референдумы не предусмотрены. То есть ну, это... Народными законами? Нет. Да, но там ну, же есть а народов закон о самоопределении народов есть, но проведение референдумов таких законов в международном праве нету. И было волеизъявление? На основе чего? Вот какой длины должна быть штора на вот этой вот кабинке? Сколько должно быть наблюдателей? Сколько должно быть округов избирательных? Разве вот волеизъявление должно быть чем-то ограничено? Ну вот, а см просто? вот смотрите, вы живете в Донецке. Вот вы живете в Донецке. Вы живете в Донецке, вы просто человек, вы просто работаете, например, водителем, водителем какого-то там погрузчика. Выходить, и вот как вы выйдете и организуете этот референдум. Вот вам надо на работу, вы встали в 7 утра в 8.30 вам на работу. Когда и где, и как вы организуете, как вы оповестите соседей? Да, как в один это происходит? День. Мне дается выходной для того, чтобы я проголосовал. Кем дается? Кем Всем дается? Государство, государство не предусматривает такие референдумы. Вы задаете вопросы, но мне так вы смотрите, у нас 11... Так вы Давайте. говорите государство, мы сейчас в сепаратизме, как государство. Хорошо, а Киев давал давал вам выходной проголосовать на референдуме 11 мая. Киев давал вам... Не 11 мая, вы меня не, не поняли, вы не выслушали, поэтому такое недопонимание. Был день голосования, люди выбрали органы местного самоуправления еще там не знаю в каком году, до 2014. У них были органы местного самоуправления. Они решили так. Ошибаетесь, был же захват, это же видео есть. Причем еще, мы говорим о референдуме в мае, а у нас еще в конце марта и в апреле были захвачены и поднимались сразу российские флаги. Вот это вообще не могу понять. Например, есть... там, а как это сказать? Поставить под вопрос власть Киева – это одно, но поднимать им иностранные флаги ну – но это терроризм. Ты... Все же были местные органы. Так были же захвачены, органы. были же захвачены администрации. То есть эти органы были свергнуты. А зачем их захватывать, Почему? если органы самоуправления поддерживают? Зачем их захватывать? Почему они должны поддерживать? Если они не поддерживали, если они не разделяли... Если они не поддерживали, кто вам выдал выходной и назначил Хорошо. день и формат проведения референдума? Точно встречный вопрос, как произошло на Майдане. На Майдане было? не было референдумов, на Майдане не было поднятия не иностранных было просто, флагов, не было. на Майдане не было захватов, ни, ни не администрации президента. Были не иностранные было. флаги там, были? Флаги, флаги были в толпе. Над администрацией президента никто иностранный флаг не поднимал. <связан> у вас да, тоже вы идете. У вас и красные знамена, да. и имперские знамена, и э, трикол, эти триколоры, и колорадские эти да. ленточки Георгиевские. Знаете, самый интересный последний был вот, флаг не так давно это черное знамя, значит, и отпечаток белой руки. Флаг которые взяли из властелина колец, угу. вы его тоже считаете каким-то проявлением? Не, вы и понимаете это? разницу: выйти на улице с флагом, даже иностранным, поднять на своем балконе флаг, даже иностранный. Вот вы приехали, например, вы пусть будет, не знаю, канадец. Вы приехали в Киев, и вы, вы на своем балконе повесили канадский флаг. Пожалуйста. И что означает поднятие на флагштоке возле администрации? Что У -у -у. это означает? Вот для вас есть разница, как бы из захвата и. У -у -у. Захват, и Танцы, танцы, какие-то какие-то не знаю, опять же, перемещения, движения на улице и захват администрации. Вы разницу, уж, наверное, ощущаете? Вот я сейчас смотрю фотографии на Майдане. Красно-черный флаг, грузинский флаг. Поднятый Американский... над захваченной администрацией какой-то. А над администрацией я пока не Ну так администрация не вижу. даже не захвачена я была. Я пока не вижу. Но все разбомблено на банковую сражение. даже не заходили. В банковую администрацию даже не заходили. Люди Но... на улицах оставались. Был э, э, организован штаб в доме профсоюзов, по-моему, Министерство инфраструктуры, если не ошибаюсь. Никакие администрации Я не силы. Я не изучал историю Майдана. Тогда можете ответить еще раз Я на мой нет. вопрос, кто вам дал выходной и назначил время и место и формат Одно проведения было... референдума. Выбора местного самоуправления еще по законам Украины в день выборов на Украине. Была назначена администрация. Так эта администрация была свергнута теми, кто зашел в нее и поднял российские флаги. Кто дальше вам давал... А администрация уже с волей там народа. Как, откуда вы эту волю народа узнали, если референдум только Пока через не месяц? Существовала единственная власть местная. Что значит существовала? Они, Они организовали сопротивление, да? Так власть же была свергнута, еще раз мы с вами сейчас и говорим об этом. Власть как, свергнут, как вы поняли... Смотрите... 11 мая у нас был, еще раз повторяю, почему псевдореферендум, потому что в Украине нет такого закона, потому что непонятно, кто его проводил, но, но, давайте представим, что люди каким-то образом сами организовались, сами сходили, но у нас есть хоть какое-то подобие нарисованного, но нарисованного, в 6 апреля на основе чего флаги поднимались, вот там Губарев, Пушилин, 500 человек с ними. Ну давайте умножим на 2 тысяча человек с ними. Как они за 7 миллионный, 7 миллионный Донбас решили без даже псевдореферендумов, что вот так люди же. захотели А захвата, Б поднятие флага, С проведение референдума, Д конкретно с таким вопросом. Откуда это было? Так же, как и Майдан на Майдане не было никаких действий, направленных на изменение законодательства или государственного строя. Свергнуть президента, я думаю, это Президент свергнуть не был. Это ваша некомпетентная, неправильная, не то что даже оценка, а искажение данных. Президент свергнув не был. Если бы он был бы свергнут, он до сих пор живой. Он на сегодняшний день может подать в суд. У него уже как 10 лет на то, чтобы подать в суд. И знаете, что он подал в суд? Только по, на, э, по делу того, чтобы ему вернули президентские льготы, там какие-то, что-то там, когда у вас что-то служебное. Не, э, его адвокаты не смогли сформи, сформировать э, исковое заявление, потому что нет состава, потому что его не свергали. Потому что он... Потому что он э, э, сам перестал выполнять свои обязанности. Не сняв с себя обязанности, и не, ему никто не объявлял импичмент, не было на то причин. Конечно, ему никто не объявлял импичмент. Правильно, он просто уехал и появился на следующий день в Харькове, где еще и официально заявил, что я выполнять взятые на себя обязанности не буду. Ну, я такого не помню, чтобы он говорил, что. А взять... как вы бы поступили? Вот вы даже знаете, давайте есть, у нас. Он был свет. Рада я, за это он не было. был свергнут, я же вам только что сказал. Он а, не был свергнут. К, кем он был свергнут? К, Но, кем? Власть. Кем он был свергнут? Вы сказали, что он был свергнут? Кем он был да. свергнут? Кем? На Майдане. Он на Майдане подписал на документ власть. с оппозицией, договорившись, да. и на следующий день поехал в Харьков. Его в Харьков э, выкрали и вывезли оппозиция или Майдановцы? На следующий день кто был уже? Он в Харьков ехал своими ножками, или его туда везли в багажнике машины? Да в Харьков то он мог и ехать. Так как его свергли, если он встал и своими ножками в Харьков поехал? Это да не свержение. Свержение да. это когда вас против вашей воли снимают с того, опять же, ну пусть будет с того посады, как будет, посада. Как у него там Посада, короче, должность, вот. Ну так, но он же своими ножками поехал в Харьков. И поэтому его никто не свергал. И поэтому и столько манипуляций, инсинуаций вко... на... вокруг этого слова самоустранился. Потому что он сам, он мог оставаться в Киеве. Он мог поехать в Харьков, но не заявлять, что он не будет этого и выполнять. Когда я, я в Харькове, или я так захотел, или я там волнуюсь, опять же, как президент может волноваться, ему подчиняется полиция, ему подчиняется СБУ, ему подчиняется армия. Вы знаете, что полиция и, и как бы на стороне президента была на Майдане? Чего он боялся? Опасался жизни его от чего? Если полиция а стреляла его в протестующих. Его физически уничтожат. А что он об этом не заявил нигде? А как его физически уничтожат, если на, э, за него полиция и СБУ? пластик в обход соглашения 21 февраля 2014 года был вынужден покинуть страну. Там же есть вот это постановление о том, что при остановке его действий как бы ну так смотрите, вот э, мы сейчас даже сделаем интересней. Я не буду вас спрашивать, как бы вы поступили на месте спикера или исполняющего обязанности. Вот вы Господь Бог. Вы можете брать и делать все, что захотите. Вы можете одноособно решить, как бы вы в этой ситуации поступили. Вот у, у Янукович подписал, уехал, ни от чего сказал, что что дальше, вот что нужно, как бы вы распорядились. Вот вы у нас, вот Здесь даже есть. давайте, вы у нас император Украины. Вот у вас власть абсолютная. Вы можете своим перстом направлять что куда хотите. Что бы вы сделали? Вот Янукович уехал, по факту импичмента причин не нету. Что бы вы сделали? Смотрите, не знаю, что бы я сделал. Я давайте вот, я, я вам сказать. помогу. Вы можете... в -го года в Донецке был создан Республиканский народный совет который объявил о суверенитете Донецкой Народной Республики и принял решение о проведении 11 мая референдума. 7 миллионов граждан э, Донбасса, э, как, как, как проявили свое желание создания, этого, создания вот этого, как вы там его назвали? То есть эта группа людей решили, что они хотят провести референдум? Каким образом? Следующая, следующая строчка. В тот же день исполнительные обязанности президента страны Александр Турчинов объявил о создании антикризисного штаба и начале антитеррористических мероприятий. 15 апреля он уже сообщил о начале вы села. Сейчас, вы сейчас обманываете. 13 числа Гиркин и 56 человек вторглись в Славянск. Именно только после этого и было объявлено АТО. До этого э, планировались, до этого проводились антитеррористические э, заходы, как это будет э, мероприятие, наверное. А, но АТО, антитеррористическая операция, была объявлена 14-го после вторжения 13-го числа. Оно там, по-моему, 13 вечером и на следующий день объявили, а поехали вообще, по-моему, 20-го 20 какого-то. Александр Турчинов объявил о создании антикризисного штаба и начале антитеррористических мероприятий. Да, вроде, да, вроде правильно. 7 апреля. Ну а, а именно, АТО уже, а то уже именно операция. пятнадцатого апреля, да. А Не, я, всего... И объявлена она была. 14, 13 ну, подписано, 14 объявлено, а реально поехали туда войска после 20 числа. Так опять же, даже о создании, вот вы сказали, был создан комитет проведения референдума. Откуда они узнали, что 7 миллионов, э, скажем так, граждан Украины, которые находятся в Донецке и Луганске и а областях. Момент, они именно о независимости, да ведь? Ну вот опять же, да. Вот смотрите даже да, разница. Они вот, объявили о независимости. Давайте даже иначе. Вот например, э, в, в Донецке не устроило людей то, что на Майдане. Ну так выйдите с украинскими флагами. Скажите, что Украина с там не знаю, с Порошенко вас не устраивает. Или там Украина. Вы же просто, вы, вы же просто сразу же. и 22 год. Все ждали мира, когда все это закончилось. Подождите, подождите. Вы не, не очень грязно... Пры... Куда вы прыгаете? Мы сейчас в 2014 году. Почему, если вам именно Майдан не устроил, почему вы не организовали подобные вещи? Да, мы за почему? Украину. Почему вы переобулись, предали? Почему вы предали? Почему, почему? вы предали? Ну так выйдите так? с украинскими флагами и скажите, вот такая Украина, которую там нам на Майдане сейчас хотят навязать. Мы не согласны. Ну так вы же нифига не боролись за Украину и за украинское. Вы просто сказали, мы давно сидим и ждем, чтобы нас Россия забрала. Только Но не турия... 7 миллионов э, жителей Донбасса, а группка, группка чертей пророссийских. Да, то же самое можно сказать и про Майдан. Нельзя просто сказать, мы... на Майдане вышли за Украину. Украинцы а за Украину. Проблема. А это черти за Россию, за сепаратизм и терроризм. Для чего вот это вот? Как а для это... чего, если бы вы вышли и говорили вот, мы вас... вот мы хотим русский язык, хоть тресни, вот мы хотим. Но вы же переобулись под Россию. Что вы хотите Почему? теперь ну, мы... впрягать? Ну ты на меня это говоришь? А вы... ты пар У тебя пару вы... раз, у тебя пару раз проскользнуло. Мне показалось, что ты имеешь какое-то отношение, что ты с Донбасса, не? Ну нет, у меня если по предкам, то это Западная Украина. С Донбассу. А, а даже про... так. А ну, опять же она в царской империи, это да еще Макеевка. Да это вообще не важно, если ты даже пять лет в России живешь, ты россиянин. Какие вопросы, что там бабка, не бабка. Просто что? мне показалось пару раз, а так без проблем. Нет, не вот было. и все, поэтому разговор на этом очень быстро и боюсь, заканчивается. -го если бы они топили за свое украинское, а они тупо нет. подлегли под Россию. Поэтому никаких нет, no excuse, no mercy. А при чем тут Зеленский? Порошенко признала Россию. Будет мир. Как он избрался? Подожди, стой. Что значит будет мир? Будет мир на условиях, которые устраивает Украину. Что он обещал? Если мне скажут, тебе отрежут голову, но будет мир, представляешь, мне это не устраивает, да. Что он обещал, когда избирался в президент? Какие были его предвыборные обещания? Это очень много всяких. Что я стану на колени перед Путиным, такого не было, сразу тебе говорю. Ну, может и не вот. было. Не может, а точно. Даже нафиг не надо, давай. Он декларировал, что он сделает так, что война закончится. Только смотри, можно же войну закончить, взять и убить. Всех украинцев, война закончится. Когда президент о, Украины говорит сделал. о том, что я сделаю, чтобы война закончилась, имеется в виду, что будет мир на условиях интересных Украине. А будучи человек живым, он понимает, что придется где-то все-таки договариваться. Но когда нам предлагают капитуляцию в виде мира, ну это, это вообще позорно, это смешно. А мне позорно сложно. что именно читать? По-украински внести земельные заказы. Земельное законодательство, с мини, еще до запуску рынки земли. Смотри, ты думаешь, а, ну, с ты смотри, думаешь. ты, ты же не смог объяснить за поднятие флагов, за референдумы? Ты же так и не сказал, кто тебе дал выходной. Вот ты можешь дать, кто тебе дал выходной? Я, вот кстати, что я думал, что ты с Донбасса, а что ты, ты не про говорил? себя говоришь: вот мне дали выходной. Кто дал? Если Киев, Киев не давал, Киев вы не признаете, местная власть, я, вы ее я свергли. Власть кто власть тебе давал я. выходной? 500 Потом человек, я... которые служили России и Губареву. Вот кто тебе так давал. Ты... Нет, не хороший Так ты убегаешь, ну так это же некрасиво ты делаешь. Мы 14 знаю, год, ты а ты, а, ты зачем... Разговаривать? а зачем ты сейчас мне задал зачем... зачем ты, ты, ты Зеленская? Зачем ты к Зеленскому? Вот при чем тут Зеленский? Ну, мы говорим о том, как не прошел не референдум. Мы про референдум вокруг... разговаривали, а ты к Немного Зеленскому. Так мы про референдум вернись к референдуму. Перебиваем. Вернись к референдуму, мы не говорим про Зеленского, мы говорим про референдум. Что? Вернись к референдуму и будем говорить. Я тебя слушаю. Вот я начал, смотри, ладно. Ты читаешь мне предвыборную а Зачем? Зачем? Это спустя пять лет после тех событий, которые нас интересуют. Как был Нет. организован референдум? Мы ж так и не выяснили. Кто назначил, кто померил, кто объявил, кто проинформировал. После того, как. Донецкая и Луганская Народная Республика подписали соглашение с Российской Федерацией. Это, это спустя уже мы 5 лет. Это не 5 лет, это уже спустя 7 лет. На тот момент уже никого не волновало. Как никого это? Вот... Нет, смотри, мы возвращаемся в референдум. Так, цены я, а. Але... Мы, раз... мы возвращаемся в референдум или нет? Смотри, мы признали Луганскую и Донецкую Народную Республику, как не Почему вы их не признали в 14-м? Они голосовали в 14-м а за независимость. Ты прям мне помогаешь. Смотри, в четырнадцатом году был референдум в Крыму и в четырнадцатом году был референдум в Донецке и Луганске. Крым отделился, а Донецк и Луганск признали только в двадцать втором. Почему не признали? Почему не признавали 10 лет? Все хотели оставить это под Украину. 8 лет точнее. Зачем? Это... Вот мы и возвращаемся. Это русскоговорящих. А потом, и, их будем? прищемляли украинцы, давай их вернем украинцам. Правильно? Сейчас вы тогда зачем там эти земли защищаете? Так это наши земли, мы их постоянно защищаем. Что ваши? Это земли людей, которые там живут. В смысле, людей, ваши? которые там живут. Так там живут, для там это украинская земля. Это украинская это земля, земля, это земля это Украины. Это там... Нет, это их и моя земля. А моя, вот Киев, это моя и их земля общая. Нету земли, нету Киева, Киевлян. Есть Украина украинцев. Это моя же земля такая же. Почему, почему меня на референдум не пригласили? Почему меня не оповестили? Это моя земля Земля точно так же. Вот и відповідь. Добрый, йдемо далее. Просто йдемо далее. Здравствуйте. Костяки, приветствую. О чем общаетесь? событиях на Украине. Давайте. Что именно вас интересует? Меня интересует один вопрос. Почему украинцы уничтожают свою страну? Ради чего? Я Почему? не знаю, как отвечать, но он не, он не манипулятивный, он просто глупый этот вопрос. Послушайте, ну когда вы затевали май... Майдан, как он назывался? Евромайдан, да? Угу. А поводом был отказ Януковича подписать Евроассоциацию, да? Пока что проводил. Собралась, Собралась молодежь туда-сюда. Потом это все возгонка такая была, все выше, выше и выше. Потом дошло до убийства. Извиняюсь, можно вас перейти, перебить? Вот до этого было неплохо, а потом вот вы как раз, вот как и все россияне, проглотили какой-то огромный, как раз судьбоносный, решающий, определяющий момент. Был Майдан, вышли люди против решения Януковича двигаться в таможенный союз, так как это автоматически закрывает двери к евроинтеграции, которую сам декларировал Янукович своими намерениями вышли люди что дальше что что вас именно что дальше вышли люди вышла полиция полиция начала применять силу люди вместо того чтобы оправдываться начали одевать какие-то на себя опять же подручными методами вот ну на мой взгляд кастрюля это это прообраз свободного человека не тот кто ищет оправдание. да ну да, вот человек видишь? борется за будущее своего ребенка, ему говорят, а там ты знаешь, что там уже раздали резиновые пули и, и палки более твердые э, раздали. Он говорит: у меня же нету шлема, придется остаться дома. Ну что я могу по поделать? Я своему внуку расскажу, что у меня не было шлема. А свободный человек говорит, так и что делать? Давай тогда кастрюлю одевать, давай тогда использовать. Они а не разбирались, почему они не интересовались, почему Янукович отказался подписать ассоциацию там как бы ж, там Янукович целую целую аргумент аргументацию добавил Украина. только а его об этом не никто не просил и не спрашивал его а с чем вы не согласны с тем что скажем так ему делегировали продвигать интересы Украины а не ставить цель интересы Украины то он не продвигал нет он и решил изменить этот интерес он решил, что людям важнее это, а люди проголосовали Послушайте, за что да, им важнее. Да. Ой, Господи. Так. Короче говоря, он говорил так, что в результате наши украинские товары предварительно становятся неконкурентоспособными. Нужно было уходить с собственного потребительского рынка. Аналитика, да, да, да. Есть, аналитика, конечно, прилог... я, аналитика. Когда они приехали туда, вернее, да, выяснилось, а, что... А, вы мне пересказываете. Аварий, тогда... А есть аналитика, его? приложена, аналитика, вот срез, анализ рынка, какая-то там государственная или на тендере какая-то э, аналитическая какая-то контора, как они называют, центр, центр доследживания, ну вот что он говорит, Упал, где, где цифры экономики, что повлияло оно или повлияет. Но он опирался на что-то, он же на что-то опирался? Наверное, опирался. Наверное, а может и нет. Но кстати. он не обязан был выставлять сама говорить о цифрах. Он сказал общую обстановку или вывод из ССМ, который подвигнул его от... временно отстранить угу. от СМА, или не подписать. Отложить, как бы. А с какими требованиями люди вышли? Вот, на по крайней мере, мере, по крайней мере, да. Это было лучше, чем то, что произошло после. Ну, я ну, говорю не, подписал, не лучше. Ну я... можно было подождать там. Кто а говорит что, лучше? Чем? Кто лучше? А слушай, Ваше... Я ничего не могу понять. Я не могу понять на одного. Куда надо было торопиться? Вот скажи, пожалуйста. Что горело, что ли? еще? Горело, он, что начал... Ли? Он, он начал процедуру подписания таможенного союза. Ну и что плохого-то? Так это автоматически закрывает возможность евроинтеграции. Так как это... Кто тебе сказал это? Кто тебе это сказал? М мой здравый смысл. Так как две открытых, смысл, две, две открытых тран транзитных экономических зоны создают да. а а а как это, про сквозной коридор. Как это правильно? Проходной двор. Господь, вот, Господь. проходной двор, проходной двор есть такая, да? Фразеологизм. Ну и брак... что? А что плохого? что плохого было в этом? В смысле? Европа... Транзитная. Европа, Европа, пуск... да. Европа... Вы пуск... могли с Европой сотрудничать. Не могли. Как это могли? Могли. А почему нет-то? Если... Послушай, пожалуйста. Логику, а, слушай, логику да логику, логику включите. Да ладно, слушай, Порошенко я, подписал. Я вас только что слушал, ладно, я вам все же таки отвечу. Что если мы открываем беспошлиную торговлю с Европой и открываем беспошлиную торговлю с Россией, таким образом Россия открывает автоматическую беспошлиную торговлю с Европой. Понимаете или нет? Применяя, принимая Украину в свой состав, точнее в, в эту зону, Евросоюз не может принимать ту страну, которая уже находится в другом таком объединении, потому что открытые границы с Россией будет ехать в Европе. Вы что не понимаете этого? Если у нас открыта граница с Европой, к нас к нам может заехать любой товар без пошлины, а Украина есть э, Украина евроинтегрована, то в Европу может поехать этот российский товар беспошлинно. Россия становится, ой, Украина становится транзитом. Вы этого что не понимаете? Я все понимаю, только я не могу понять, зачем вы начали бить людей на Майдане. Черт бы вас подрал-то. Ну Но мы же начали разговаривать, нормально. Вы говорите одно, второе, потом проглатываете и опять упали на Майдане. Кто кого убил? На Майдан люди вышли именно даже не против Януковича, а против его попытки. Продвигати таможенний союз, тому що Таможенний Союз закриває двері в Євросоюз. Це очевидно, це логічно, це просто логіка. І люди вийшли проти його рішення, навіть не проти нього. А навіть якщо проти нього, так це люди. Джерело влади. Люди мають право взагалі все, що не заборонено законом. Люди мають право здійснювати контроль і нагляд власних же органів влади взагалі. Був Майдан. був Янукович, ви вы вбивали на Майдані. Я намагався побудувати цей місток, але цього містка там немає.